Ровно 31 год назад в стране начали отмечать День государственного языка. Хоть и прошло столько лет, а проблемы в сфере государственного языка все те же. Несмотря на то, что государство предпринимает меры по ее развитию, проводят различные мероприятия, семинары, разрабатывают проекты. Однако главное всего, по мнению специалистов, задача государства не только в ее развитии, но и сохранении родного языка. После принятия закона на первый план вышел его статус. За 30 лет не произошло успехов, о которых мы мечтали, которые мы хотели, ожидали. Язык невозможно рассматривать отдельно от общества. Происходящие в государстве политические и экономические перипетии отражались на языке. Специалисты уверены, что развивать государственный язык должно не только государство. Развитие языка должно начинаться с каждой семьи. Еще с ранних лет родители должны читать, говорить, смотреть мультфильмы с ребенком на родном языке. И тогда у детей будет любовь к кыргызскому языку. Чем больше в языке однослоговых слов, тем он древнее. В кыргызском языке много однослоговых слов. В словаре Юдахина есть 81 тысяч слов. В словаре русского языка 57 тысяч слов. У нас богатое языковое наследие. В развитии кыргызского языка нет никакой политики. Кыргызский язык должен стать языком науки, интернета и технологий. Такая задача должна стоять перед нами. Как еще отмечают специалисты, любовь к языку у ребенка развивается с ранних лет. На данный момент мультфильмов, детских журналов и газет на кыргызском языке в стране можно пересчитать по пальцам. Один из них – журнал «Байчичекей», который был основан 42 года тому назад. Наверное, большинство кыргызскоговорящих детей интересовались этим цветным и ярким журналом. В свое время тираж данного журнала составлял 80 тысяч экземпляров, однако сейчас его выпускают по 8-10 тысяч. Это говорит о том, что родители перестали прививать любовь к госязыку через журналы. Нынешний Байчичекей окреп, набирает силу, расцветает новыми красками. Героически выстоял подснежник под вьюгами рынка, не увял со временем и продолжает радовать своих читателей. Хочется верить, что и сегодня юные подписчики испытывают что-то подобное при встрече с Байчичекеем. Жаль, что детским и школьным библиотекам не хватает сегодня средств на подписку. А такое прекрасное явление культуры, как индивидуальная подписка, во многом утрачено и с трудом возрождается. Отметим, что по республике на сегодня есть и интерактивный журнал «Баластан». Однако и этот журнал не в спросе. Ежемесячно его приобретает около 2000 читателей. Аида Аматбекова, Азамат Кенжешев, Гульчуро Казымкулов, Нью ТВ.